Я тебя уверяю, но если мы уничтожим как минимум 50% коррупции в нашем ВПК, то через 4-5 лет у нас будет и сотня самолетов, и... Остапа понесло. Он почувствовал прилив новых сил и шахматных идей. 800 тысяч ракет, включая баллистику, и будем производить снаряды и 152, и 155 миллиметров, и заработает танковый завод, и построим и патронный завод. То есть все это мы можем сделать с помощью западных партнеров, от них по чуть-чуть, от них нет никаких обязов.